Ну что, друзья, с наступившим Новым годом. Сегодня 1 января. Приехали мы к морю немножко прогуляться с детьми. Но сегодня очень, конечно, холодно. Ночью обещают вообще 1 градус. 1 градус, представляете? Вот, сейчас 10 градусов, но очень ветер холодный. Мы оделись очень тепло. Ветер сильный и прям вот качает лодки вот эти все. Смотрите, как тут лодочки качаются. Не знаю, видно, нет вам? Прям качаются. Аж звуки издают. Натягиваются вот эти канаты. Даже друг от друга задевают. Вот такой вот 1 января тут. Ну, а мы вот так вот одеты. Кофта. Накинула на себя дубленку. Детей в куртке. В шапках. Приехали мы на такси. До Ташуджу доехать 430 лир стоит. Вообще особо народу нету. Конечно, в такой ветер вообще все, мне кажется, дома сидят. По гостям ходят. Но мы решили вот так вот немножко у моря прогуляться. На такси приехать, на такси уехать. В принципе, 1 день выходной здесь, в Турции. Кто, кстати, не в курсе, я сама была удивлена. Даже 31-й рабочий день у них. Поэтому имейте в виду. Кто на канале впервые, хочу сказать, что мы больше 3 лет уже проживаем в Турции. До этого жили в Газипаше 1,5 года. Здесь мы уже живем 2 года. Музычка идет. Кто-то гуляет там. В кафешке сидит. Смотрите, как корабли качаются от ветра. Охренеть! Кушать? Здрасте, приехали. Мы только пришли. Так. Ну что, все равно немножко люди то выходят, гуляют. В общем, дети поиграют со своими машинками. С утра они открывали на Новый год себе подарки. Сейчас ставочку сделаю. Наши гномики открывают коробки. Смотрите! Ага. Чтобы смотреть вот так. Потому что там есть. Очки виртуальной реальности. Да! Подарки Еще одна коробка. подарки от бабушки, от тети, от Гульназапа. Вот еще. Там, давай. Не на весь экран. А как открыть? Тут пакет. У меня Открывай пакет. ножницы. Вот принеси, ножницы. Мне еще Лахманен дала подарок. А я ей. Потом уберете сами. О, дай папе, дай папе. Сейчас порвешь все там. Точнее, вчера вечером они не стерпели, не дождались утра. Вот. Вчера я так небольшой стол сделала, салатики небольшие. Так, в общем, сами только посидели на Новый год. В общем, рука мерзнет, мы сейчас здесь поиграем где-нибудь, потом куда зайдем, чай попить. И я уже дальше поснимаю вам. Да. Холодный ветер, холодный, который дует сейчас сзади. Он холодный. А когда мы приблизились сюда, был такой тепленький воздух. Пойду в воду. Смотри, не намокни. Пипец. Короче, возле моря как будто теплее, но когда воздух дует холодный сзади по спине, как будто холодно прям.
Но однозначно здесь у моря теплее. Блин, очень близко подходишь. Теплая? Да. Ну иди купайся. Отойди. Так, ну что, мы в магазин зашли. Быстренько с детками. На улице очень холодно, на море там. В общем, буквально 5 минут побыли и ушли оттуда поскорее, потому что оттуда прям вот, ну, нереально очень сильно дует холодный ветер. Сейчас решили здесь вот куда-нибудь зайти, попить чай. Наоборот, подешевле. Вот слушай, Зашли. я не буду чай. А мы будем Мы твой выпьем. покушать канапе. Вот такая вот вкуснятина турецкая. Дети очень любят с чаем. Здесь в Ташуджу. Магазин называется Петек. Так и называется прям. На П начинается, если что. Это вообще очень... Канапе стоит одна штука 180 лир. Папа, это очень вкусно. Конечно, вкусно. Ну даже вкуснее. А еще тянется сыр так сильно. А еще... Детям домой. Таксист поставил любимую музыку детей. Темно так? Сегодня у нас 3 января. Вышли прогуляться с мужем. Днем детей на рисование отправили. Смотрите, вот что значит Турция. До 1 января здесь была елка, была ярмарка. Я показывала. Кто не смотрел, смотрите предыдущие ролики. Вот вам уже 3 января. И, наверное, это уже, наверное, 2 уже. Потому что это не сегодня явно сделали. Сегодня... Какой день недели? Да, это вот вчера было. Стопудово 2 января, пятницу. Вот это все уже здесь почистили и убрали. Вот вам елка, друзья. Вот вам новогодние праздники. В Турции, напоминаю, один день официальный праздник. Это 1 января. 31 рабочий, 2 рабочий. Единственное, вот сегодня 3-4 это суббота-воскресенье, поэтому мы гуляем. Потому что сейчас выходные. Маленькая поправочка. 1 января это не праздник, это просто выходной день. Ну, официальный выходной день. Да. Ну, праздник, может быть, у них. Нет, это не В праздник. честь праздника? Нет, нет. А в честь чего? Если бы был бы праздник, то у нас то тогда 31 числа был бы сокращенный рабочий день. Угу. А 1 января это просто выходной день. Да. Официальный выходной день. Да. Еще хочу сказать пару слов по поводу погоды. Вот смотрите, я вот так вот одета, муж вот так одет, то есть тепло одеты. Сейчас 8 градусов на улице, солнышка нет, это вообще холодно. Мы 1 вот выходили на море, там был вообще дубак. Море, кстати, плюс 21, а воздух, ну вот максимум 10 градусов был. Но сейчас идет потепление, и скоро будет у нас очень, и ночью очень тепло, около 10 градусов. То есть вот сейчас вот такой холодок пришел резкий, и буквально там пару дней уже идет потепление. Вот, подошли мы к речке, это река Гёксу. Кто на канале впервые, хочу сказать, что эта река Силифке делит на 2 части. Та сторона и та сторона. Та сторона у нас пьющая, в народе здесь у местных. Эта сторона не пьющая, то есть в кафе, в ресторанах вы не найдете алкоголь, а там вот есть. Да, в магазинах типа Мигроса вы найдете алкоголь, но в кафешках сидят, все не пьют, только пьют чай на этой стороне. Ну а кто хочет прогуляться по той стороне, пожалуйста, там есть алкоголь. Вот, а эта река называется Гёксу. Здесь вот идет каменный мост и наверху крепость. Этому каменному мосту примерно около 2 лет. 2000 лет. 2000 лет. Да, неправильно говорю, 2000 лет. То есть он такой старинный очень, крепость тоже старинная. И вообще город Силифке, он очень богат на всякие там достопримечательности, истории, можете почитать. Вот. Ну а мы здесь живем, кто на канале впервые, мы здесь живем уже больше 2 лет. До этого мы жили в Газипаше.
Это рядом с Аланией. Ну а в Селивке переехали после 1,5 года жизни в Газипаше. То есть мы уже здесь 3,5 года живем. Вот. Мы переехали сюда с 3 детьми. А из Газипаши в Селивке переехали. У меня муж работает сейчас на атомной электростанции. Переезд был из-за работы. То есть он устроился на работу. Я же работаю удаленно. Кому интересно, можете проходить по ссылке в описании. По поводу детей тоже хочу сказать. У нас двойняшки и один в 11 классе, старший. Он учится в русской школе, а двойняшки у нас учатся в турецкой школе в 1 классе. В 1 класс мы их отдали, потому что здесь 6 лет, садик они переросли. Русская школа здесь для работников Аккую бесплатная. А так она платная, ну, как бы дорогая, частная, московская школа считается, имени Пушкина. Что хочу сказать, что вот мы сейчас 1 класс заканчиваем турецкую школу, им только 7 исполняется, и в эту русскую школу можно попасть с 7 лет. И вот мы думаем пойти туда, либо продолжить турецкое образование. Вот, а старший сын у нас учится в 11 классе, на следующий, точнее уже в этом году, по окончанию 11 классов хочет уже поступать в Москву. Вот, так что вот такие вот у нас дела по поводу детей. А я работаю удаленно, сижу дома, смотрю детей, слежу за бытом, вот, готовлю кушать, конечно же. И у меня есть свой канал «Простые рецепты». Ссылочка тоже есть в описании. Кому интересно, можете проходить. Также есть Инстаграм. Подписывайтесь на мой Инстаграм. Тоже ссылку на Инстаграм оставляю. Вот, в общем, ходим, видео снимаем. Сейчас поедем за детьми уже, потому что мы их оставили в 10:30 на рисование, в 12 их уже забирать. Такие дела. И, друзья, сейчас уже настал понедельник. Я сижу дома, работаю за компьютером своим. Вот так вот пару часов уделяю на работу времени. Как раз с Ютуба Надежда только что написала, я с ней переписываюсь. Привет вам большой, огромный. По поводу работы консультирую, да, объясняю, как здесь работать и все такое. Детей отправила в садик. В садик, они уже в школе учатся, в школу. И по пути увидела, как у нас зародилась новая жизнь. Эти гуси сидели на яйцах очень долго. Было же холодно. Сегодня, кстати, очень тепло, так солнечно, 15 градусов. Я сегодня без шапки, иду со школы, такая смотрю. И яйца, наконец-то, в такой солнечный денечек вылупились. Гусята маленькие-маленькие. В прошлом году у нас тоже были гусята, и их забрали маленькими, а потом привели. У меня есть видеоролик, короткий ролик, который набрал больше 100 тысяч просмотров, и длинный видеоролик. Уже я там объяснила все, как есть, потому что там люди возмущались, писали, все еще пишут комментарии. Да, было такое несправедливое, неприятное событие, что только детишки родились, их забрали от родителей, и потом они, когда их уже подростками обратно привели, они уже, не смогли как бы в одной стае, не ужились, и отделились, и вот эти вот подростков этих гнобили свои же, можно сказать, родители, наверное, не узнали. В общем, вот такая ситуация была несправедливая, и вот сейчас, наконец-то,
появились гусята, и мы очень надеемся, что в этот раз, я уже там скинула видеоролик мужу, он говорит, надеемся, что не заберут. Вот, так что люблю очень природу, очень люблю следить за жизнью не только людей, но и вообще по секрету сказать, за жизнью людей лучше не сильно следить, вот, лучше следить за жизнью вокруг, ну, можете и за жизнью людей, и параллельно за другой жизнью, потому что вокруг жизни полно, да, не только мы, но и еще другие особи существуют на этой планете, и поэтому за всей жизнью вокруг смотреть, следить — это прекрасно. Ты понимаешь, что вся планета живая, и все дышит вот этим вот. И, кстати, вчера на выходных смотрели вместе с детьми две части «Аватар». Я ни разу ни одну не смотрела, и прям вот я все еще под этим впечатлением. Посмотрите обязательно, особенно кто любит природу. Фильм фантастический, но со смыслом, я считаю, все еще не отпускает, потому что фильмов реально хороших очень мало сейчас. И вот этот фильм «Аватар» прям обалденный, прям советую посмотреть всем. Тем более сейчас праздники. Напишите, до какого числа у вас праздники. У нас-то не праздники, у нас-то уже давно начались будни, и школу пошли вот, и в общем, вот так вот. Но я тоже работаю, потому что работы много, действительно. Накопилось. Ездили в отель, кто не смотрел, посмотрите предыдущие ролики. Отдохнули, теперь нужно работать. Этот ролик не будет длинным, этот ролик я сделаю коротким. Как всегда, всех люблю, всех целую, всем желаю счастья, всем желаю здоровья. Любите друг друга, берегите друг друга, цените жизнь вокруг, будьте на позитиве, мирного неба над головой всем. Всем пока.